Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, гармошки, баяна, хорошей доброй песни. В эфире передача «Искры камина», в гостях у Митрофановны. В предыдущей передаче мы познакомили вас с нашим земляком, прекрасным музыкантом Николаем Игнатьевым. Сегодня он снова у нас в гостях. Сегодня будет снова интересная передача, другая сторона его творчества. Николай, добрый день. Здравствуйте, Николай. Здравствуйте. В предыдущей программе мы разговаривали об одной стороне твоего творчества, о народной манере. Но мы знаем, что у тебя еще и академическая профессиональная манера пения. И мы знаем, что это достаточно широкий пласт твоей деятельности. Вот как ты перешел, это достаточно сложный переход, как ты перешел от народной манеры в академическую? На самом деле этот путь мне указал Муслим Магомаев, народный артист СССР, так как он занимался и оперным искусством, но и совмещал это с эстрадным пением, с исполнением эстрадного материала, эстрадных песен. Мне это показалось очень интересным, и я перевожусь после второго курса народного пения на кафедру академического пения. Института культуры. Да, это произошло в Челябинской академии культуры и искусств. А переучиваться было трудно? Да, это был очень сложный период, так как манеры исполнения очень разные. Не будем вдаваться в подробности. Вот. Но, конечно же, помогли очень преподаватели встать на этот путь. Также очень много слушал репертуара, именно академического. И так потихоньку. И Мы продолжим разговор, но я думаю, что зритель ждет от тебя песни. Эти глаза напротив калейдоскоп огней, эти глаза напротив ярче и все теплее, эти глаза напротив чайного цвета, эти глаза напротив, что это, пусть я впадаю, пусть сентиментальность и грусть воли моей супротив, эти глаза напротив. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз. Эти глаза напротив пусть пробегут года, эти глаза напротив сразу не навсегда, эти глаза напротив и больше нет разлук, эти глаза напротив мой молчаливый друг. Пусть я впадаю, пусть сентиментальность и грусть воли моей супротив, эти глаза напротив. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз. Радость найду и грусть, мой неотступный мотив, эти глаза напротив. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз. Вот и свела
свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не подведи, только не подведи, только не отведи глаз. Прозвучала песня, которую любят миллионы телезрителей. А вот меня интересует вопрос, как ты попал в оркестр «Малахит», известный коллектив на всю Россию? Будучи студентом народного отделения, я сам пошел к Виктору Григорьевичу на прослушивание, договорился. Виктор Григорьевич – это Виктор Григорьевич Лебедев, народный артист России, руководитель ансамбля «Малахит», оркестра «Малахит». Вот, мне выделили баяниста. Песню, как сейчас вспомню, пел я «Живет моя отрада». Вот, ну, они поулыбались, сказали, что, в принципе, молодец, но нужно еще поучиться, позаниматься, вот. И я понял, что нужно приложить еще много усилий, чтобы уже достойно себя представить этому известнейшему коллективу. Ну вот прошло России. время, потом тебя уже было приглашение, да? Ну, очень оригинальная, на самом деле, встреча была. Дело в том, что был юбилей завкафедры нашего академического отделения Зайцевой Галины Семеновны. Вот, Виктор Григорьевич там присутствовал. И, послушав меня, он понял, что я немножко подрос, уже можно попробовать что-то из меня слепить. И вот с этого момента начинается наша творческая дружба. И вот на этих репетициях, ведь там же высочайший профессионализм, там такая шикарная музыка. Вот как ты себя чувствовал на этих? Очень скованно, поначалу очень скованно, потому что действительно за спиной Живой такие оркестр. профессионалы, да, живой оркестр, именитый уже, известный, можно сказать, во всем мире. Вот. Поначалу очень скованное, но постепенно, благодаря отношению оркестрантам и, конечно же, Виктору Григорьевичу, он очень благосклонно, добродушно ко мне относился, помогал, подсказывал. И я, на самом деле, рос там творчески очень заметно. Ну вот мы с Сергеем завидуем тебе. Мы бы тоже с удовольствием и попели, и поиграли в оркестре. Но хочется послушать вот что-то из песен, которые ты исполняешь под оркестр. Это можно такое? Ну, наверное, самое любимое наше с Виктором Григорьевичем произведение – это песня, написанная Муслимом Магомаевым «Синяя вечность». Слушаем. Море вернулось говором чаек, песни прибоя, рассвет пробуди в сердце, как друга. Море встречает, сердце, как песня, летит из груди. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парус алым вместе с собой. Грустные звезды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им в детские сказки на синих ладонях несет корабли. О, море, море, преданным скалам ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, парусом алым
прекрасное произведение мы сейчас услышали, шикарно исполненное. А есть у тебя вот уже любители твоего творчества, которые следят за твоими концертами, которые ходят постоянно, звонят по телефону? Фанаты так называемые, фан-клубы. Есть, конечно, есть. Ждут на концерт, пишут письма, Ждут, звонят, звонят. пишут, интересуются. Это только в пределах Челябинска или есть где-то за городом? Ну, в основном, да, Челябинской области, конечно. Ну, Курганской, где я родился. Ну, ты вот сам молодой, и, наверное, молодежь интересуется или другого возраста люди тоже? Ну, конечно, в большей степени это возраст от 40, может быть, так сказать, и выше. Старшего Ну, поколения. и молодежь тоже. Ну и какие-то другие исполнители советских времен, наверное, тебе тоже импонировали. Может быть, о них несколько слов? Конечно, вот, к примеру, такой исполнитель, как Жан Татлян, не менее известный, всеми любимый. Он небольшое время пел на советской эстраде. Мне нравится очень песня из его репертуара, написанная Арно Бабаджаняном «Море зовет». Послушаем. Стихло на миг море у ног, чайка плывет над волной голубой. После тревог, после дорог мне хорошо в этот час рядом с тобой. Я завтра уйду опять в туманную даль, и снова ты будешь ждать, скрывая печаль. Будет слепить прибой, словно в слезах. Я сохраню в душе твои глаза. Будет слепить прибой, словно слеза. Я сохраню в душе твои глаза. Снова меня море зовет. Счастлив я с ним, как с тобой, до конца. И красоту, и широту взяли навек у него наши сердца. Я завтра уйду опять в туманную даль, и снова ты будешь ждать, скрывая печаль. Будет слепить прибой, словно в слезах. Я сохраню в душе твои глаза. Будет слепить прибой, словно слеза. Я сохраню в душе твои глаза. А расскажи о наиболее ярких каких-то моментах выступлений своих. Совсем недавно произошедших. Конечно же, очень необычное событие, которое происходит каждый год у нас на Урале. Это Бажовский фестиваль. Мы ездили туда с оркестром «Малахит».
Оркестр выступает там ежегодно, я уже второй раз с ними выступаю. Это, конечно же, очень необычное, яркое впечатление, так как это происходит не в обычном зале, да, не в закрытом помещении, а под открытым небом, где люди сидят на траве, то есть не на стульях, все раскованы, все как сказать, в уединении с природой. Как тебе пелось вот на открытой площадке, на открытом воздухе? Это же не сцена, не эстрада. Но это особое ощущение, и открываешься ты по-особенному как-то людям в обрамлении вот этого всего народного искусства, народного пласта. И вот, чтобы освежить те ощущения Бажовского фестиваля, мы все эти произведения записали на природе. Что споем, Коля? Лада? Отлично. Под железный звон кольчуги, под железный звон кольчуги, на коня верхом садясь. Ярославне в час разлуки, Ярославне в час разлуки, говорил, наверно, князь. Хмурится не надо, лада, хмурится не надо, лада, для меня твой смех награда, лада. Даже если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. Нам столетия не преграда, нам столетия не преграда, и хочу я, чтобы опять позабытым словом лада, позабытым словом лада, всех любимых стали звать. Хмуриться не надо, лада, хмуриться не надо, лада, для меня твой смех награда, лада. Если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. Смех награда, лада. Даже если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. Половинки пестрых радуг, половинки пестрых радуг, сложим мы на зло дождя. Мы умножим нашу радость, мы умножим нашу радость и разделим пополам. Хмуриться не надо, лада, хмуриться не надо, лада, для меня твой смех награда, лада. Даже если станешь бабушкой, все равно ты будешь ладушкой, для меня ты будешь ладушкой, лада. Коль, какая у тебя мечта? Дарить людям радость. На основе, наверное, своего творчества, именно, может быть, своих песен, что-то новое людям открыть. Может быть, на основе старого. У тебя есть свои авторские песни? Да, есть авторские песни. Пытаюсь Ты включаешь их в концерты? сочинять. Да, исполнял. У нас коллектив был совсем недавно. Называется «Ретро-романтика». Вот там в полной мере мы исполняли не только ретро-шлягеры, но и авторские песни. И люди, кстати, воспринимают очень неплохо. Значит, будущее есть. Ну, наверное, надо послушать что-нибудь еще в заключении нашей передачи. Есть очень хорошая песня в твоем исполнении. Как она называется? «Русское поле». «Русское поле». Поле
падает снег, счастьем и болью связан с тобою. Нет, не забыть тебя сердцу вовек. Русское поле, русское поле, сколько дорог прошагать мне пришлось. Ты моя юность, ты моя воля, то, что сбылось, то, что в жизни сбылось, не сравняться с тобой ни леса, ни моря. И со мной мое поле студит ветер висок. Здесь отчизна моя, и скажу не тая: здравствуй, русское поле, я твой тонкий колосок. Русское поле, пусть я давно человек городской, запах полыни, вешние ливни вдруг обожгут меня прежней тоской. Русское поле, я, как и ты, ожиданием живу. Верю молчанию, как обещанию. Пасмурным днем вижу я синеву. Не сравняться с тобой ни леса, ни моря. И со мной мое поле студит ветер висок. Здесь отчизна моя, и скажу не тая: здравствуй, русское поле, я твой тонкий колосок. Коля, спасибо тебе большое. Нам было очень интересно с тобой побеседовать. Я думаю, что и зрителям было интересно вот эта передача. Спасибо. Да, разговор был содержательным, и мы тебе пожелаем найти свою мечту, добиться высоких успехов, чтобы мы, телезрители Челябинской области и соседних прилежащих областей, гордились тобой и гордились сегодняшней передачей, вспоминая твой рассказ и твое исполнение. Спасибо. Дорогие телезрители, нам очень интересно ваше мнение и полезно его знать, поэтому пишите нам. Адрес очень простой: 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». И будет вам песенное счастье.